Давайте-ка мы наклеим плакаты. Так, кому поручить мою сумку? Вы читали учебник, букварик, читали? Еще не. Почитайте. Нуль, Это не смножены для шестилеток. Сколько? А что нужно курить, чтобы такое написать? Не знаете? С кем там они? С Улимой со своим курят или с Луцким? С кем они там координатором всеукраинской специализированной программы по особому распоряжению Януковича Виктора Федоровича. я знаю, о чем я говорю. Значит, да, да, радуйтесь, да, радуйтесь, да, красавицы. Да, да. радуйтесь. Уважаемые Они нигде студенты. ни в одной стране нет такого, чтобы не уважали взрослого человека, который годится в отцы. Сказано в писании, уважай своего, отца, Говорят, уважай своего отца, своего, свою библию, мать. Да. Давай. Дручники. Девушка, ничего не трогай. Так, женов. Девушка, так, Девушка, Жынова, вы... Девушка, Девушка Ну, ладно. давай ладно. Ну, а ну давай, ладно. Чому ви сюди прийшли? Що, ну, Чесно, мет, я вараторському іску. Зветься я не боюсь, але в ораторському скусві я не базу. Я зрозумів. Вас можна взяти коментар, мета, мета сьогоднішня чому ви сюди прийшли, за, за, за кого ви... Чому? Будь ласка. Можете, можете мені сказати, чому с... мета акції, чому ви сьогодні. А у вас можна мета акції, чому ви прийшли сьогодні, кого підтримуєте? А, що... ну, я саме прийшов, щоб вигнати до бачника цього здання і взагалі він може їхати до Росії, на себе до батьківщини. А мет, мета сьогоднішньої акції, чому ви сьогодні прийшли? Тому що він якийсь, я б сказав, політичний клоун. Треба його звідси виганяти. День добрый. Меня зовут Коваленко Ольга Алексеевна. Сегодня я присутствую на акции возле Министерства социальной политики и труда. Недавно вернулась из-за границы, облетела практически уже весь земной шар. Не была только в Гренландии на Северном полюсе. Я являюсь всеукраинским координатором всеукраинской э, специализированной программы по особому распоряжению нашего президента Януковича Виктора Федоровича. Программа призвана смотреть за выполнением его указов и распоряжений на местах, особенно все, что касается Уголовно-процессуального кодекса Украины и Конституции Украины. Данная акция является, на мой взгляд, просто позором Украине, нарушением конституционных прав, в частности Яна Табачника, которого они поставили в известность, какого рода будут вывешены фотографии человека без решения суда человека, заслуженного работника культуры, обзывают убийцей, наркоманом, взяточником и так далее. Вопрос, кто, как можно назвать тех людей, которые так обзывают выдающегося ученого и просто человека с большой буквы. Это позор Украине, позор нам, что мы молчим об этом.